Всех приветствую на своем канале. Этот обзор будет посвящен модели скорой медицинской помощи RAV 22031 Латвия в масштабе 1 к 43. Данная модель производилась на заводе Родон с 1923 года. Конец производства модели советского периода датируется 1991 годом. Вплоть до 2012 года модель производится на российских заводах Агат, Инкотекс и Массар. Данная модель была копией на реальный микроавтобус РАЗ-2203 Латвия, который производился на Рижской автобусной фабрике с 1976 по 1997 год и являлся специальной модификацией для использования в скорой медицинской помощи, которую еще до недавнего времени можно было повсеместно встретить на просторах бывшего СССР. Модель медицинского RAV-22031 была металлической, и открывающимися частями у нее были все двери. Также в салоне была имитация медицинской комплектации в виде столиков, шкафчиков, полочек, иначе расположенных сидений и носилок, которые можно было из салона выдвинуть наружу. Одно из сидений врача поворотное, как в реальном автомобиле. Пластиковыми деталями были бампера, решетка радиатора, фонари, элементы салона и в поздние периоды еще и днище. Снаружи на кузове была имитация сигнальных фонарей и сирены. Стоит отметить, что расположение на модели заднего фонаря справа не соответствовало реальному, так как у скорой помощи фонарь был сзади слева. В более поздних моделях эта неточность была устранена. Модели скорой помощи был присвоен каталожный номер А27, но также некоторый период времени этот автомобиль выпускался под ошибочным номером А26. Также встречаются модели с номером А18 на днище, которые устанавливались по ошибке или же из-за нехватки днищ с номером А27. Надпись Made in USSR была на днище постоянно с самого начала производства. Самые ранние модели начала 1923 года RAV-22031 были с белым днищем, а передний бампер хромировался. Интересным фактом является то, что на обычных RAV хромированного бампера в 1923 году уже не ставили. Стоит отметить также, что задние бампера не хромировались никогда. Шов на внешней стороне покрышек находился ближе к их краю. На днище были специальные выступы для поддержки осей колес, а сами оси были тонкие, что создавало имитацию рессор. Сиденья были выполнены из капрона. В перегородке между водителем и салоном было установлено стекло. На ранних моделях полосы и надпись «Скорая медицинская помощь» были нанесены с помощью декалей. Их легко распознать на кузове, если внимательно посмотреть на полосы сзади и возле передних дверей. Впереди эти полосы не доходят вплотную до передних дверей, а сзади наоборот примыкают вплотную к задней двери. Ранние RAV-22031 упаковывались в коробку со специальным пластиковым крытым внутри. Эти коробки сейчас редкие и ценятся у коллекционеров. На границе 1923-1924 года белое днище меняют на серебристое, но ошибочный номер А26 еще встречается. Передний бампер устанавливается уже черный. В салоне стекло в перегородке уже не ставится. Полосы на кузове и надпись «Скорая медицинская помощь», начиная с этого периода, наносятся уже тампопечатью. Чтобы отличить модели с тампопечатью, также нужно внимательно посмотреть на полосы сзади и возле передних дверей. Впереди эти полосы нанесены вплотную к передним дверям, а сзади наоборот не доходят до задней двери. Примерно в 1925 году на смену салона из капрона приходит более распространенный белый пластиковый. У передней оси появляются два пластиковых упора от основания салона, которые поддерживают ось. В 1986-87 году на хромированном днище пропадает каталожный номер А27. Иногда попадаются на днище в месте, где должен быть каталожный номер, круглые печати с цифрами. Шов на внешней стороне покрышек смещается к середине. В 1987-88 году ось колес становится толще, а днище пропадают специальные выступы для поддержки осей и пластиковые упоры. Однако встречаются модели как с тонкими, так и с толстыми осями. С 1988 года и до самого конца производства днище становится пластиковым и черным. Также на днище пропадают вырезы на переднем и заднем мостах. Крепление бамперов изменяется. В более поздних моделях 1990-1991 года днище, салон, бампера, решетка радиатора, фары могут быть не черного цвета, а, например, коричневого или серого. Надпись на капоте «Латвия» наносится более крупным шрифтом. В
постсоветский период модель RAV производилась вплоть до 2012 года. У модели диски колес становятся без белого пластика и полностью хромированные, но могут встречаться и не хромированные. Задний фонарь переносится с правой части на левую, как в реальной модели. Модели этого периода часто подвержены цинковой чуме. Также в этот период производились автомобили, у которых диски колес плавились со временем и приходили в негодность. Модели скорой помощи позднего периода производились также в желтом цвете. Модель в моей коллекции можно отнести к более позднему постсоветскому периоду начала 90-х, так как днище уже пластиково-черное и без номера, а диски колес уже хромированы и без белого пластика. Однако задний фонарь еще справа, то есть модель выпущена до середины 90-х годов. Коробок на эту модель есть несколько вариантов. Наиболее ценным являются с пластиковым корытом внутри, куда собственно модель и помещается. Стандартный вариант коробки идет без этого корыта и стоит сравнительно недорого. Цена на эту модель на аукционах высокая и стартует от $40-50 за модель в хорошем состоянии и без номера на днище. Ранние модели с номером А27, а также с ошибочным номером А26 по цене доходят и до $500, если они с белым днищем и хромированным бампером. Также стоимость модели прибавляет ранняя коробка с пластиковым корытом. Стоит отметить, что на аукционах периодически появляются якобы предсерийные модели с антеннами, дворниками, зеркалами, надписью 03 и какими-то другими редкостями стоимостью $1000. Настоящие это модели или нет, смогут ответить только те, кто был в составе группы конструкторов, которые их разрабатывали, а подтвержденных коллекционерами по ним данных я не нашел на форумах. Всем спасибо за просмотр данного видеообзора. Не забывайте ставить лайки и подписываться на мой канал, если вы еще этого не сделали. Всем мира и добра, пока-пока.